Если вдруг в лесу вам повстречался волк, и вы не хотите, чтобы он на вас напал, примите положение лежа и попытайтесь потихоньку проползти мимо него. У вас будет шанс выжить. Метров на 20 отползете, и можно будет убегать. Смотрите, пока что он никак вообще не реагирует. Я его знаю, это местный вожак. Серый клык, большой кардан. Я, конечно, сейчас допижусь, что он что-то заподозрит. Нужно быть максимально аккуратным. Тихо. Отстань. Отстань, говорю, серый. Я, походу, стрел. Дай отъебись, я сказал!